И сегодня то, что отношения наших стран продолжают динамично крепнуть и развиваться, и для стратегического сотрудничества, для координации внешней политики наших стран. У нас очень хорошие перспективы взаимодействия и в экономике, и в инвестициях. В данном случае перспективы для дальнейшего облегчения визового режима, для дальнейшего содействия потокам не только туристов, но и специалистов, ученых, деятелей культуры между нашими странами, они безграничны. Мы можем сделать еще очень много для того, чтобы сделать контакты между нами еще более интенсивными, а чем более интенсивными будут эти контакты, тем лучше будет наше взаимное понимание. Сколько молодых людей учат китайский язык и сколько учат русский язык в Китае. Вот молодежь читает друг про друга, молодежь общается, и это наше будущее, значит, наши отношения будут хорошими. Наши страны работают вместе, чтобы создать более справедливый, более устойчивый миропорядок, который будет многополярным. И с этой целью, с участием Китая и России, уже созданы и создаются различные многосторонние форматы, организации, такие как БРИКС, такие как ШОС и другие, где наши страны очень тесно взаимодействуют. И вот эти все форматы и организации, они очень важны для стран глобального юга. Участвуя в них, страны глобального юга получают возможность решать свои проблемы развития и помогать обеспечить всеобщий мир. И, конечно, Китай и Россия играют здесь самую активную роль. Поэтому думаю, что мы в этом году покажем новые результаты, новые достижения и покажем всему миру, каким образом две великих державы могут взаимовыгодно сотрудничать по всем направлениям.